Случайности не существует. Все на этом свете либо испытание, либо наказание, либо награда. Жизнь не те дни, что прошли, а те, что остались. Там, где нас ждут, мы всегда оказываемся точно в срок. Если хотите иметь успех, вы должны выглядеть так, как будто вы его имеете. Те, кто читает книги, всегда будут управлять теми, кто смотрит телевизор. Когда указываешь пальцем на других, посмотри, что 3 других пальца указывают на тебя самого. Самый страшный враг – сомнений. Из-за него мы теряем то, что могли бы получить, но даже не попробовали. Не обижайтесь на слова, когда не видите глаз. Рецепт успеха. Учитесь, пока остальные спят. Работайте, пока остальные болтаются без дела. Готовьтесь, пока остальные играют. И мечтайте, пока остальные только желают. Иногда одно прикосновение может натворить